Всем привет, друзья! Рад вас всех приветствовать и еще больше рад вас пригласить в путешествие по Соединенным Штатам Америки. Сегодня 18 января 2025 года, и мы с вами выезжаем из солнечного штата Орегон в штат Индиана. Наше путешествие продлится 3 дня, и за эти 3 дня я обязательно увижу что-нибудь интересное, сниму это на камеру со своими комментариями. Ну а ваши комментарии, конечно же, буду ждать под этими видеороликами. Ну что, друзья, поехали!